К сожалению, так бывает. Наверное, какое-то волнение присутствовало, плюс соперник где-то, наверное, более активно начал игру, взял под контроль мяч, можно так сказать. И мы со своей стороны сразу же отошли на свою половину поля, и пытались встречать их на своей половине поля, поэтому менее были активны, я, я это видел и, и понимал. В перерыве больше заспокоивали или заводили команду? Ну, в перерыве мы поговорили, попросил ребят играть более увереннее, раскрепощенно, то есть понимая, что они могут играть и, и несмотря на то, что было потрачено много сил я, я постарался им озвучить что нужно нужно другого шанса нет то есть осталось полчаса игры поэтому все в их руках ну вот видите мы несколько дней с вами разговаривали вы говорили что забивает один и тот же а в сегодняшней игре э, отличились совершенно Другие люди, и я воспринимаю это нормально, это говорит о чем? О том, что действительно команда есть, коллектив есть, и они дополняют друг друга. Для вас серия пенальти – это лотерея, как для многих полевальников, или все-таки это их игры? В жизни не скажу, что это лотерея. Никогда. Даже пускай будут люди доказывать, что это 50 на 50. Никогда у меня другое мнение. То есть есть, есть четкость пробития пенальти, есть игра вратаря. Поэтому это для меня, мое мнение, что это не лотерея. И я никогда не соглашусь, что это как бы 50 на 50 и кому-то повезет. Нет. Фастов поддерживает вот, традицию динамовских голкиперов качать и брать пенальти? Дай Бог, лишь бы он рос и прогрессировал. Поэтому я ему только пожелаю удачи в этом. Это действительно вера и поддержка, если не верить в голкипера, то это передернуть, как говорят, поменять его. Именно финальная часть, важный момент такой, может произойти. Я имею в виду, что психология детская еще, Ю 14, все-таки это тонкий момент, поэтому в Фастове я уверен и понимал, что он будет играть и последующие игры.